Кормят спорт, мы фоки, школы даем и так. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. Давайте так, если можно, давайте мы так делаем. Мы с вами сможем что согласовать, чтобы их не трогать? Конечно. Mm -hmm. Все, давайте, чтобы не подавать. Вот этот вариант, тоже у нас Вариант. Наступное питание проводания футбольным клубом и безоплатное спортовое тестирование для духовного майна, которое перебывает у коммунальной властности. Это решение мы уже вы рассматривали уже в прошлом месяце и дали время на Согласование графика. Значит, пункт первый. Футбольный клуб горняк-спорт. Ему в подщему бесплатное пользование дается э, помещение фока Добровольского 30 и также три помещения в школах. Добровольского 4, Конституции 20 и Добровольского 27. Здесь не указано времени, время в этих графиках. Время э, отдельно согласует Анатолий Кириллович с горняк спорт Окажется, Это по первому пункту. По второму пункту. Футбольный клуб Кламера берет пользование помещения ФОКа два раза в неделю по полтора часа. Это согласовано, график здесь не прикладывается. А вот по третьему пункту тут он, этот вопрос уже сложный горняк и футбольный клуб Кламенкова. Там это изложено в годах 2. В годах 2 был роза. Но после того, как он уже был напечатан и он роза, в детстве некоторые произошли изменения. У Дмитрия Геннадьевича уже вариант относительно новый. Но после этого вечером вчера его дали, сегодня уже согласовали немного по-другому. Во втором пункте где футбольный клуб Горняк спорт хочет добавить время с 15 до 16.30 на одно второе поле ежедневно. То есть это время не пересекается с фламинго и в общем-то его можно... Да. Добре, У меня вопрос для директора ЮСШ-1 Виктор Ильич. Есть потреба в проведении тренировок на стадионе Герник? На стадионе Герник потреба для этой гимнастической спортивной школы нет. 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 Доброе. Першу, першу. Перша школа є, там графіку все, все показано. Вони тренуються. Да, першій І половині. Це Загальна освітня, загальна освітня школа номер 1 Вона ага. тренується в першій половині. Загальноосвітня в першій половині є, вони займаються. Запитання до проєкту рішення є. А для того, не відділі. футбола. То есть было, тут было ну, у нас раньше согласовано там два или три раза в неделю это команды. Есть только официальная, это не организация. Можем... Поэтому не время. Потому а, что когда организация там будет заключаться, когда у кого-то у любители они же. Если у меня там ну, субботу и неделю есть, ну, ну, не и... есть там, не... там сейчас просто еще здесь письмо есть, есть у меня, просит еще профессиональная команда, орняк спорт профессиональная, то есть команда, они просят всего на два месяца, на два месяца, тоже просят э, по ну, тренировочный процесс участвовать в тренировочном процессе по молодежь ну, это, может, додаткам, ну, не особо варячить всем додаткам? нет, он особо не варячить да. просто нужно добавить, значит это да, у нас ну, нет нет, не, ну, я просто говорю о том, что расширить. расширить да, расширить да, Они письмо да нам расширить. придется добавить да, туда да? еще что-то в основном, я еще туда а можно мне? чтобы варячить а а можно, может, да я хотел бы вопрос задать по стадиону Горняк по поводу раздевалок. Вот у нас детки приходят, у нас детки Фламинго есть, детки Горняк Спорт. Детки Фламинго, у нас они в раздевалок переодеваются, а детки Горняк Спорт в холодное время им дают эти вагончики, которые не обогреваются, вообще, а то и вообще не предоставляет. Вот мы договариваемся, можем или не можем. Если вы предоставите нам, допустим, уборщицу, заплатите уборщице, тогда мы вас пустим. Не заплатите уборщице, мы вас пускать не будем туда, когда у нас идут официальные игры. Вот я хотел бы узнать, с кем это согласовывать, или правильно это, или это неправильно. Поэтому вопрос. Виктор Владимирович, будь ласка. Значит, по этому вопросу мы, когда мы принималось решение о передаче футбольному клубу «Фламинго» время для проведения занятий, то мы оговаривали, что мы детей будем вмещать в те раздевалки, которые не находятся. Понятно, в зимний период времени однозначно нам надо находить решение. Да, вопрос можно? можно? Да. Мы пускаем детей в раздевалки, в вагончики, пускаем, с удовольствием пускаем. А в раздевалке... Да? да, я к Вагончики мы детей без вопросов пускаем, не знаю, в чем проблема. Но когда к нам просит футбольный клуб Горняк Спорт просит у нас предоставить раздевалки с душевыми, с горячей водой, со всем, которые платит футбольный клуб Фламинго, мы говорим, что если они нам оплатят это, мы с удовольствием их туда пустим. Я не вижу, в чем тут. Но мы считаем, там сколько это посчитали, но ну, уборщица, чтобы убрала это, но ну, это порядка 100 гривен, я думаю, не обеднее Горняк Спорт от а 100 гривен, чтобы. Ну, каким? Любым каким. Можно перерасчет, можно наличка, как удобно будет. Мы выставим им счет, и они оплатят, как им это будет удобно. Просто есть же женщина-уборщица, которая ну, приходит, она приходящая. Я на сегодняшний день по условиям инвестиционного конкурса, пока не стану в эксплуатации это здание, футбольный клуб «Фламинго» оплачивает полностью все сам. Электроэнергию, воду, все содержит полностью все здание сам. После того, как он его сдаст, он сразу передает половину здания в коммунальную собственность и коммунальные услуги после этого будет оплачивать в США. Он его долго не мог сдать, потому что те были оформлены документы на землю за США. Они были оформлены только, по-моему, этим летом. После того, как они получили документы на землю, они сейчас подали декларацию о том, что нужно, чтобы прошло какой-то период времени, якобы стадия строительства. Они сдают и передают, и тогда уже будут платить бюджеты, и я думаю, этот вопрос разрешится. Когда вы сдать в эксплуатацию? Это не ко мне вопрос. Да, Я лишь представляю, В ближайшее время будет это сдано. Там уже бумаги все готовы. Надеюсь, уже где-то надо переодеваться, все хорошо. Дивите, да, вы можете заходить, и вы сдастете эту будильную эксплуатацию первого квартала. Ну, это да. должны сдать. Я прошу тогда протокольно дать это доручение. Значить, і підготувати розрахунки для оплати на обслуговування цієї будівлі, предоставити нам, ми подивимось, і якщо там зрозуміли ці ціни, то ми будемо відшкодовувати через гірник спорт ці витрати. Але діти повинні да. Ви, так, я не не... на гарняк спорт на юрі, всі діти переодягаються там, куди їх там пускає Петро Матєвич. на юности. Девица, мы сейчас... Э, я все, я понимаю. Да. Что, что я всегда хотят. Вы звоните еще один? Я это... детей пускаю. Детей мы пускаем всегда. У нас никогда такого не было, чтобы дети переодевались на улице. Иногда... в чем вообще питание? Дети в обык... Вот у нас осеннее время, ноябрь месяц, да, у нас в раздевалке не пускают, у нас пускают только вагончики вагончик детей. Это первое. Второе. У нас есть время с 16.30 до 18.00. Свет нам не включают, потому что говорят, горняк спорт должен заплатить. Я же ничего против не имею. Я просто говорю, поднимаю такой вопрос. Кому нам обращаться, это правильно или это неправильно? Я никаким претензий ничего не говорю. Долго, должен, я хочу, я звоню. Ну, Виктор Иванович, сколько вам потребно часу, чтобы э З'ясувати, ні, Віктор Володимирович, <пробітник> з'ясувати розрахунки, <пробіт> які надасть клуб Фламіна на відшкодування витрат на те, щоб дитина роздягалася. <пробіт> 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 завтра заб'ємо робоче зображення, я готов доложить буквально. завтра, пару днів нарішується. До п'ятниці це ви вирішите питання. Так, Тобто розрахунки надасте, так? Так. <пробіт> А з першого квітня, коли ця будівля буде зловнати експлуатацію і перейде на баланс Дю США 1, то тоді буде все зрозуміло і ми будемо його утримувати за рахунок міського бюджету. Так? Ось на перший квартал надайте, будь ласка, розрахунки. Фламінго надасть, а ви їх погодите і надасте нам. Добре? Дякую. Запитание до проекта решения еще Я еще буквально два слова скажу, чтобы гоняк Спорт не обижался. Но просто я же знаю, что мы купили крошку, допустим, афламина, а купил трактор. И за свои деньги эту крошку ежегодно разравнивают, чистит поле, чего он делает. Хотя у них обоснованно. Они говорят, ну хотя бы копейки какие-то компенсируйте, потому что они содержат за свои деньги все. Угу. И вот этими руками на всякий случай крошка рассыпается. Ну, трактор туда, Нет, ну что, причем трактор не рассыпает, крошку, только чешет. Ще запитання є? Ставлю проєкт рішення на голосування. Хто за? Хто проти? Утримався. Рішення прийде. Ці доповнення, які Віктор Вікторович нам розповів, вони теж сюди увійдуть. Суботу не дію, так?